и проект Одесса-Одесситы в рамках глобального цикла выставок Сергея Зайцева, который проходит в нашей библиотеке с августа месяца этого года. Для тех, кто не знает, я скажу два слова об этом большом проекте. Он рассчитан на весь год Начинался с августа месяца, с Дня независимости Украины, с 20-летия независимости Украины и будет продолжаться до следующего Дня независимости Украины. В течение этого года мы увидим все регионы Украины глазами фотохудожников в нашей библиотеке. Я думаю, что это беспрецедентное событие для нашего региона, для Кировограда, для нашей библиотеки, для всех нас, потому что это уникальная возможность увидеть Работы профессионалов, высоко людей, которые очень талантливы и своим искусством через видение свое показывают нам, как они любят свой регион, свой родной город и передают нам это настроение. Я передаю слово автору этого проекта Сергею Зайцеву для представления, для представления этого проекта и сегодняшней выставки. Добрый день всем, рады всех видеть здесь, опять снова в этом проекте. И я думаю, что главное здесь именно то, что отношение как кировоградцев, как сотрудников библиотеки, именно той культурной среды, которая находится, витает в городе Кировограде. Поэтому приветствую вам. И, безусловно, не обошлось бы всего этого праздника без прекрасных людей, которые любят свое дело. Это профессиональные фотохудожники. Более того, они представляют в своих виднях, в своем взгляде именно тот регион, тот край, который, который сердце занимает больше всего места. Поэтому мы сегодня в гостях, скажем так, в Одессе, в одесситов, поэтому хотим, чтобы вы наслаждались той красотой, тем юмором прежде всего, но глубокомысленной, скажем так, идеей показать свой город, своих людей прежде всего что это есть именно та Одесса, тот характер, поэтому наслаждайтесь именно этой красотой. Вот. И при... поздравим, и познакомимся ближе с фотохудожником, который представляет Одессу. И я думаю, что никто бы не додумался, кроме Одессы, представить себя в образе Стапа Бентера или как истинных одесситов, которые мы все представляем для себя. Одессу мы все видели, э, кто в молодости, кто в юности, кто сегодня, но Одессу мы видели мимолет, мим... мимолетом. А то, что видят э, эти ребята каждый день изнутри, вот, они представляют на наше обсуждение, на наш взгляд. Поэтому всех я хочу поприветствовать. Одессу, Одессу. В своем анонсе к этой выставке наши друзья одесские спросили, а знаете ли вы, что такое Одесса? Нет, вы не знаете, что такое Одесса. Вот для того, чтобы они нам рассказали за жизнь в Одессе, я предоставляю слово председателю областной организации Одесского национального союза фотохудожников Украины Олегу Куцкому. Пожалуйста. Добрый день. Я очень рад вас всех видеть. Действительно очень рад, потому что мы раньше не встречались в Кировограде. Может быть, встречались в Одессе, но только в виде, видите, мимолетных эпизодов, там, в виде репортажей на моих фотографиях. Может такое быть, сто процентов. Потому что, когда посмотришь на день города на лестнице и увидишь, сколько там людей, я же не знаю, кто там будет. Так что заочно мы уже знакомы. А теперь... Да, я когда печатал эту фотографию как-то в подарок канцлеру Колю, э, тогда он еще был канцлером Колем. И вот во время печати произошел смешной случай. Один человек, который смотрел вместе со мной эту фотографию, он говорит, а вот же ж я, вот где-то там, вот в том ряду, и показывает мне, что это он. На этой лестнице узнать, кто где. Но он говорит, что это он. Пришлось напечатать ему тоже фотографию. А вообще, я, конечно, очень рад, что выставка вот такого вот плана разная, что она и с иронией, и с самой иронией, что мы умеем шутить не только над другими, а и сами над собой. И вот это вот, наверное, отличительная черта одесситов, которая позволяет нам в это тяжелое время жить легко и весело. Если бы мы не смеялись сами над собой, поверьте, жизнь была бы намного сложнее. Особенно, когда вот, все вокруг какое-то такое мрачное, необходимо улыбаться, поверьте мне. И вот это чувство, оно должно сохраняться в нас всегда. Теплые отношения друг к другу, улыбка, ирония, самая ирония. И вы всегда будете с настроением, поверьте мне. Поверьте мне уже как мужчине с многолетним опытом. Спасибо вам всем, спасибо, что вы пришли на выставку. Мне я тронут, действительно тронут, что вот в это время по снегу вы добирались сюда. Я действительно тронут этим. Спасибо. Я хочу, чтобы еще несколько слов об Одессе сказал Борис Букман, фотожурналист, фотохудожник, член Национального союза фотохудожников Украины, многие из работ которого представлены на этой выставке. Пожалуйста. Ой, здравствуйте вам. О, видите, это хорошо, уже появились улыбки. Раз появились улыбки, значит, Одесса приехала к вам. Но я вам хочу сказать, что вы очень выгодная ситуация по отношению к киевлянам. Потому что они очень далеко от Одессы, вы немножко ближе. Вот. Ну мы для чего же приехали сюда к вам? Чтобы вы летом приехали к нам. Чтобы мы вас немножко пофотографировали. Олег очень прав. Чем больше вы приедете к нам, тем больше у нас будут лиц, которых мы можем фотографировать. Посмотрите на себя в зеркало, вы же хороший материал для наших фотографий. Почаще приезжайте. Ну и, конечно же, когда вы приезжаете в Одессу, что вы знаете? Привоз, море и все. А между привозами моря, по-моему, привезли кусочек Одессы. Что это и люди, это и ситуация, это архитектура. Что у нас есть на что посмотреть, у нас есть что показать. Есть с кем познакомиться. Но у нас есть с кем познакомиться. Я вам хочу сказать таки да. Девочки, если я вам покажу, какие меня, от меня дети, вы уже из Одессы не уедете. Это, что, это, это нужно написать, знаете, как в виде рекламы. На правах, на правах рекламы. Ну я, конечно, очень рад, что люди, что вы собрались, что не только собрались те, кому надо, те, кто здесь работает, потому что по долгу службах тех, кто еще приехал. И очень рад видеть здесь не только, э, я думаю, что не только кировоградцев, вот, но еще и людей, которые гости, кроме нас. Вот. Поэтому мы представили здесь много... многонациональную Одессу. Понимаете, Одесса не может быть только украинцы, не может быть только э, русские, не могут быть только евреи. Одесса это все, это весь земной шар. Я вам хочу сказать больше того. Когда у меня дочка выходила замуж, я начал звонить по всему нашему шарику, начиная с Австралии и заканчивая Америкой, приглашая их в гости, и чтобы таки знали, они приехали все. Вот. Поэтому мы вас очень любим. Мы хотим, чтобы вы были у нас в Одессе почаще. Но если вы чаще будете приезжать к нам, то мы чаще будем приезжать к вам. Спасибо. Спасибо большое. Конечно, одно только слово Одесса вызывает улыбку у всех на устах. И я благодарю наших гостей за то, что они нам сегодня в такой морозный, казалось бы, холодный день подняли настроение, согрели нас своим южным диплом одесским. И хочу всех пригласить к просмотру выставки. Я думаю, что какой этот месяц мы все будем чувствовать себя в маленькой Одессе, в нашей библиотеке, чтобы вы могли лучше сориентироваться. У нас есть указатель, там все районы Одессы представлены, знаменитые. И, пожалуйста, ориентируйтесь по ним и смотрите фото-выставку. Спасибо вам большое. Я хочу сказать, что еще в рамках презентации у нас сейчас запланирован показ видеопрезентации Одесса с вертолета. Это таки, да? так да. Будет. Я не уточнила. Да. И, да. да, и еще будет мастер-класс э, «Жанровая фотосъемка» от мэтра Бориса Бухмана. Я также о, приглашаю о, всех... Нет. Мы от фотосъемки. Да. да, мы сейчас еще вручим подарки торжественно нашим гостям от имени нашей библиотеки и от имени Межрегионального объединения фотохудожников Украины, с которыми мы очень активно, дружно сотрудничаем. А вас я приглашаю к неформальному общению и просмотру выставки и посещению мастер-классов. Спасибо вам еще раз. Давайте, друзья. И там, так как они значит пусть они увезут э, это в качестве своих календариков каждому из э, это участников этой да, да. выставки мы и, теперь будем знать что у нас в Одессе такие 2012 12 да. и такие э, фотоальбомы которые здесь представлены все фотографии представлены на этой выставки мы тоже каждому из участников э, такие, такие значит фотоальбомчики а остальное... Остальное все по почте. А теперь не надо И чтобы вы знали, а надо что в 20.12 не только в Одессе, но и в библиотеке Чижевского каждому имиджевый календарь и буклета нашей библиотеки. Приезжайте к нам, читайте и участвуйте в наших креативах. Спасибо. Ну, я вам хочу сказать, что мы тоже как бы не, не без подарков приехали. Мы тоже сейчас будем мстить. Вот, Мы вам привезли тоже немножко вот таких вот... Да, немножко вам тарелочек, чтобы вам было. Вот. Вот вам немножко видов из Одессы, чтобы вам было. Подождите, это еще не все. Это вам, это вам немножко на холодильник, чтобы вы повесили, помнили, что в Одессе тоже что-то. А вот это, ребят, вот это самое драгоценное, что можно было найти в Одессе. Что вы думаете, что это? Не знаю, с трех раз не угадаю. Что-то объектив, наверное. Что? Я вам хочу не сказать, знаю. что после того, как вы используете вот это, у вас в каждом глазе будет по объективу. Что? Это, это наши одесские а люди.